Здравствуйте! С вами Бородатый Барт, и мы продолжаем читать Дахау. Костер. Вечер. Коричневые колонны лучеобразно стягивались к центру города. Было возвещено, что на Королевской площади состоится торжественный акт сожжения книг. Подойти близко нельзя было и думать. И Фирнеру ничего не оставалось, как любоваться зрелищем издали. Он пришел вскоре после начала и ушел пораньше, чтобы не быть вынужденным поднимать руку в честь Гитлера. Посередине площади была навалена гигантская куча книг. Штурмовики образовали каре. Фирнер уловил лишь обрывки произнесенной речи. С треском долетали рубленые фразы. «Либеральный дух», «материализм», «иудейско-марксистский интернационализм», «заражение народа большевистским интеллектуализмом», «проклятый и недостойный мужчины пацифизм», «пусть огонь выжжет грехи, совершенные против крови», «кровь и земля», «народность», «обновление», «расовое возрождение», «слава победе». Пламя взметнулось высоко к небу и осветило армию коричневых батальонов и красные знамена, на которых свастика с ее жесткими контурами раскорячивалась, как колесо дыбы. Дикий рев восторга поднялся к ночному небу. Он прозвучал грубо и свирепо, как боевой клич дикарей в африканских джунглях. Но Фирнер был не в Африке. Когда он повел взглядом вокруг, поверх толпы, он увидал справа и слева и на заднем плане сияющие эллинской красотой и безмятежностью храмы искусства, воздвигнутые Людовиком I. Величавые пропилеи с холодным безразличием отражали призрачные огни пылающего костра. Фирнер пытался выбраться из кольца любопытных. Он вглядывался вопросительно в лица и внезапно обнаружил общее им всем выражение, жажду сенсации, которое его испугало. Где встречал он уже это лицо толпы? На больших стадионах, в цирках, на состязаниях боксеров, на бое быков, показанном в одном фильме. «Хлеб и зрелище», — рекомендовал фюрер в своей объемистой рецептурной книге. В зрелищах недостатка не будет. Обо всем, что щекочет нервы, щедро позаботятся. Ну что ж, а у меня на этом все. С вами был Бородатый Барт. Подписывайтесь на наши соцсети, поддерживайте нас разовыми донатами, читайте интересные книжки. Всем пока!